Вот море. Раньше школа. Грузинская школа. Угу. Этот домик продается. А сколько здесь земли? Сутки где? 200, 200 сутки. 250 или 220. Угу. Ну, уже готовый маленький домик. Ну да. Вот как раз Вот то, что Смотри, надо. как раз, да. То, что Там надо. сверху То, что две надо. комнаты, 3 добавить. видно, у него Будет здесь комод, залито. всё, Ну, а? кто туда будет лазить? Залито у них. Почему? Если за это, ну я Раздувает, нас женой раздувает. для перспективы они залили. Для Это домик Если что, поставить второй этаж. с видом на Крыша море. снимается, прямо вот так можно краном взять. Ну, все здесь готово. И вода, и скважина, и канализация. И газ заведен, да, насколько я вижу? Несколько лет А? сюда Газ проводили. есть тоже, да, газ? Да, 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 Всё, вот всё есть. вода, Да, газ. Все есть полностью жилой дом. Вот газ. Понимаешь, до питьевой светлой земли. И вот море буквально. На ладони море. Вот дядька мне поможет. Так, да. Вот Если дом. кто-то будет строить. Тогда- то здесь мастер. Дом, беседка. Да, беседка, дом, беседка, пальмы, лужайки. Там на что? Перспектива второго этажа. Я эту дорогу, Лестница-то есть, а второго этажа нету. видишь, там это разбито. Я для этого. Ну я его, я тебе, Просто нет, такая. я тебе сказал. Да, там что-то такая. разбито и белое, но там машин не пройдет. Лимоны, Я проеду. лимоны, мандарины. Я вижу. Яблоки я вижу. Только я потом. Пальмы. И забор. Высоченный забор. Ну, довольно-таки уютно. И здесь цивилизация. Вот такое обособленное. Вот море. Прям с видом на море. Если второй этаж сделать, будет вид моря. Вот такой забор, вот такой подъезд. Дорога отличная. На машине подъехать. Ну, мы подъехали на машине. Петух местный.